Всем здорово. И вот все меня спрашивают, типа, а что у тебя происходит там такой в жизни, что ты ни хрена не снимаешь? Такая, ничего не происходит. Просто живу, просто работаю. Наконец-то я себя поймал на мысли, что я расслабляюсь. И дайте мне побыть в этих горах Тибета, да. У меня были мысли такой, думаю, блин, нужно в горы Тибета, чтобы отдохнуть, побыть самому с собой. Ребята, вот это вот моя Финляндия сейчас, да? Это горы Тибета. Контенту быть, но чуточку позже. Я сейчас в стадии накопления бабок, и мы будем делать вещи. Это, наверное, не видно, короче, просто копировать, вставить. Точно такая же бэха, даже с такой же крышкой 118D. Просто один в один. Давай, see you again сделаем, ага. Короче, есть тут такие машины, гоняют. В общем, жизнь идет своим чередом. Недавно гонял в самый южный город Финляндии, это недалеко от меня на самом деле. Виделся с Серегой, с которым не виделся уже 5 лет. Время летит просто нереально. Круто, пообщались, у всех своя жизнь финская. Он очень рад, что я приехал, я очень рад, что я его увидел. Как же задолбали эти стрёмные финские ограничения скорости. Ты как бы понимаешь, что там прилегающие вокруг еще что-то, это да, это понятно. Но, типа, хорошая дорога и ограничения 60, 80, вы чё, это вообще нереально. Вот мне привыкнуть к этому очень сложно. Но приходится, штрафы тут огромные. Ребята, сейчас интересную штуку буду проезжать, покажу вам. Такое, чуть забавлю скорость, такой переезд, переход. Короче, для меня это тоннель. Сверху будет переход. Сейчас все поймете. Вот такой вот тоннель, да, а сверху лес. Думаете, ой, как красиво придумано, какой офигенный дизайн. Это специальные тропы для перехода животных. Лоси, олени и т.д. и т.п. переходят по вот этому маршруту. Да, такая тема есть, офигеть, да? Даже для животных стараются. Ну и для людей заодно. Типа животные не будут ходить там, где не нужно. Классно, вот это хорошее решение. Просто есть такие материалы, которые снимаю и так и не выкладываю. Вот я решил их нарезать, пусть они будут. Вот у меня что-то есть, что-то происходит, но такое, обыденное. В общем, ребят, сейчас переходим уже конкретно к видосу. Погнали. Начнем видос вот с такой вот картины. Все подготовлено опять, разобрана машина. И что же тут интересного? Я проверил ВАНОС, который меняли последний, это выпускной. Смотрите. Все отлично, а вот впускной ВАНОС имеет люфты гораздо больше нормы. Видно, как распредвал ходит влево-вправо. Не сильно много, но этого достаточно, чтобы стучать. В общем, вот, ребят, этот звук, я его нашел. Получается, крутишь. В какой-то момент сейчас. О, вот. В общем, пробуем менять. Ставить сюда японский ВАНОС и посмотрим, что из этого получится. В общем, ребятки, есть вот такой вот набор специальный для работы с распределением, газораспределением. Это для замены цепи, либо для любых работ, ну, в том числе замены ВАНОСа и т.д. В общем, есть вот такие вот плашки, сейчас все покажу, куда вставляется. Это на распредвалы, это потом уже настраивать, выставлять лепестки, которые отвечают за, ну, которые на датчики идут от ВАНОСов. Этот пин, вот этот пин, это самая забавная вещь. Главное найти эту дырку, куда пихать его. Где-то там со стороны, пихается со стороны мотора, в области, вот там вот, где, не вижу где. Короче, где-то там этот пин вставляется, блокирует маховик, и все. И мотор не проворачивается для того, чтобы потом в метки правильно попасть. Кстати, ребята, зацените, вот в прошлый раз я все помазал герметиком. И мотор абсолютно сухой. Все сухое, кроме коробки. Ну, с коробки я говорил, откуда течет, поэтому это, да пофигу, пусть течет. А вот мотор абсолютно сухой. С рейки тоже не течет, я думал, это прям рейка текла. Оказывается, это с мотора капало и вот по шлангу стекало. Ништяк. Выглядит отлично. Вот второй раз я бы сюда точно вылезть не хотел. А перспективы такие были. Но сейчас вроде понятно, что вроде как с ВАНОСом беда. Очень тяжело было принять тот факт, что мне говорят, что я менял ВАНОС.
типа, и он был новый. А я не могу в голове сообразить, ну раз меняли, значит, типа, должен работать, но, оказывается, не всегда. В общем, пин запихал в маховик, здесь поставил уже вот эти вот планки, все стянул такими болтами, все здесь крепится жестко. Далее выкручивается натяжитель гидравлический, который, и потом при помощи ключа на 30, где он есть, вот он есть, ключом держишь распредвал и откручиваешь ванос, вот эту вот болтяру. Цепь уже будет расслаблена, потому что натяжитель будет снят, и все должно легко выйти. Ставишь новый ванос, ничего сложного, и собираешь все в обратном порядке. Снимаешь эти планки, не забыть, главное, вытащить пин, иначе будет веселуха. И надо будет обратно поставить другой клапан. Я тут в прошлый раз менял клапан управления ваносом, и надо его, ну, обратно другой поставить, этот протекает. Итак, друзья, новенький ванос. Это Айсин, это Япония. Посмотрим, делают ли японцы вещи. Я думаю, да. Я думаю, делают. Вскрываем. Если ванос крутой, то у него должен быть этот диск лепестковый. Нет, его нет, но ванос крутой все равно. Так. Вот такой вот ванос. Ин, впускной. Все правильно. И это может быть какой-нибудь оригинальный ванос, потому что здесь вот затертый номер. Хрен его знает, непонятно. Год выпуска. Тоже непонятен. Да, здесь что-то стерто. Скорее всего, что-то с оригинального было слеплено. Ну и шикарно. Шикарно. Вот такой вот ванос, вот старый. Старый, даже немножко ржавый, и это очень странно на самом деле, хотя он был все время в масле, может быть, до этого на складе где-то валялся сильно долго. Короче, вот такое вот говно, такие вот дела. Вот этот диск нам будет переставить на новый ванос, потому что нового такого диска нет. Наш японский VVTi на месте. В общем, сейчас все прикручивают, это определенный момент должен быть, там что-то 2 килограмма плюс доворот 180 в 2 подхода, как-то так, я не помню точно уже. Сейчас почитаю и буду, наверное, уже собирать это дело. Немножко маслом капну. Хотя тут и так все смазывается неплохо. В общем, надеюсь, это последний ванос в этот мотор. Ну, чисто от меня. Дальше там кто хочет, пусть тот то и делает. Ну и все, ваносы стоят. Сейчас накрываю все крышкой, собираю до конца. Пин уже вытащил, клапан поменял. Все, собрано почти. Мотор собран, это пока не собираю. Идем проверять, потому что мне очень интересно, будет ли жизнь в этом автомобиле. Ой, блядь. Который раз я уже это делаю? Так, надо так. Так. И будем слушать. Давайте еще правое откроем, чтобы стерео было. Ага. Вот так вот. Теперь слушаем этот симфонию стуков. Да, хоть бы все работало. Готовы? Так. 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 Что-то пока тихо. Я не верю своим ушам. Ну не будем пока радоваться. Знаю, что после прогрева может что-нибудь быть. Охереть, я слышу форсунки. Я слышу форсунки, до этого их не слышал. Я слышал все, кроме форсунок. Я не знаю, что сказать. Это, походу, победа. Пусть форсунка стучит, да и хер с ним. Главное, распред не гремит. Ну, этот ванос. Едь, охуеть, слов других нет просто, я другого не скажу, потому что, как я уже и говорил, эта машина многим голову сломала, никто ее победить не мог. Я сам не верил, что помененный ванос сможет опять стучать, я слышу, что это оно, но мне говорят, ну мы же меняли. Я такой, у меня прям
весы такие были. Менять, не менять. И я оказался прав. Твою ж мать. Сейчас сделаю сброс адаптации Ваноса, чтобы заново все это адаптировалось. Ну так нужно делать после замены. Так, вспомнить бы, где это еще. Блин, ни хрена себе, какое настроение хорошее. Ни хрена себе. Окей. Блин, аж руки трясутся от радости. Охренеть просто. Не может быть, я не верю в это. Сраный китайский Ванос. Никогда не покупайте китайское говно. Вот уж на BMW и на ее вроде простых моторах, но вроде сложных, лучше вот не экономить вообще с этими всеми штуками. Потом экономия выходит в копеечку, потому что, я говорю, это уже не первый Ванос. И все, кто сюда покупали дешманские Ваносы, они просто прогадали. Но бывает, везет, потому что выпускной Ванос сейчас у меня работает китайский. Я не помню фирму, но что-то такое. Такое, среднекитайское. Оно работает нормально, пока что. Но пробег на нем еще 1007 может. Вот он, DME. Сбросить. Такой звук, как будто это я сбросил, что-то изменилось. Нет, это компрессор у нас так работает. Как все на этих кнопочках завязано, так угарно, блин. Как на ваге тоже. То нажмите это, отпустите. 10 секунд ждите. Все, сервисная функция выполнена. Хорошо, это был сброс адаптации Ваноса. Теперь все по новой. Сейчас может даже немножко постучать, пока они там поймут, что к чему. Типа Ваносы, шманосы. Нет, все прекрасно. Бля, я в шоке, я не могу поверить в это. Как же четко. Теперь надо исправить косяк, который у меня был с подушкой. Я в прошлый раз, когда мотор вывешивал, я болт на подушке сломал. И надо теперь менять целиком подушку, потому что высверливать что-то там нафиг надо. Там такая резьба, что длинная, что лучше поменять подушку. Это все продается, это я куплю. Ништяк. Если все хорошо, через недельку поеду в родные края на этой машине. Немножко почистил под капотку химозой, так чисто пыль сбить. Прям водой сюда лить не буду, не знаю, потому что тут некоторые провода такие открытые есть, не хочу. Этот лишний геморрой. В общем, все готово к выезду. Сейчас машину помою и поеду домой тестить. Не зря я все равно полез в поддон в прошлой серии. То, что там поменял маслоприемник, который был сломан пополам. Он у меня просто в руках тогда рассыпался, это жесть. Это все нужно было делать. Как хорошо, что я это сделал. То есть в этом двигателе сейчас все хорошо, за исключением вот этого болта. Это один из 6 болтов крепления маслоприемника. Я еще в прошлый раз это увидел. Короче, болты лежали на полу в ветоши. Вот. Я все, что было на полу, когда ставил маслоприемник новый, все, что было на полу, я поднял, прикрутил. А там за трубкой один, вот, ну, не видно было одну дырку. И болта тогда не видно было. Он в ветоши там завалялся. В общем, я все собрал, все отлично. И потом такой тряпки разгребаю, смотрю, а там этот болт. Ну, в принципе, он нагрузки не несет, поэтому насрать. Там пластиковая херовина будет держаться и на 5 вместо 6. Ничего страшного. Либо на 4 вместо 5, я уже не помню. Да, сервисмены, блин, вот так бывает тоже. High quality car service. Engine repairing. Обращайтесь, блядь. Ну вот, ребята, намыл ее. Вот такая она вся в косяках. Это, короче, сколы. Сколы, заполненные полиролью. Короче, это бы, по идее, перекрасить. Ну да ладно, посмотрим. Зато бока, смотрите, какие. Один раз к нам F20 приехала. Это следующая копейка. Я на ее кузов посмотрел, она была в таком же цвете. Думаю, блин, какая же она классная, какой цвет хороший. Думаю, будет ли выглядеть мой после полировки так же. И вот бока выглядят даже лучше, чем на той F20. В общем, все, намыто, собрано. Это вот самый, наверное, топовый звук. Больше даже стараться не буду делать лучше. Вот так она работает. Что за полироль? Короче, надо оттереть полироль и всякую херню еще. Полировка была, напомню, еще в следующей... Ой, в прошлой серии. В следующей, блин, была. Короче, все, еду домой. Там посмотрим.